за то, что я украл эту розочку. Завтра я должен вернуться к нему. А если вы не подчинитесь? Он убьет нас всех. Не хочу, чтобы и вы погибли из-за меня. Белль! Нет, отец! Меня зовут Белль. Я пришла обменять жизнь отца на свою. Каждый вечер в этот же час ты должна быть здесь. Уже не одну неделю я жду от вас приговора. Если решишься стать моей, я исполню все твои желания. Вы думаете, что чудовище может соблазнить меня своим богатством? Что ты знаешь обо мне? Ничего. Может, вам хочется забыть все, что было раньше, а мне дорого прошлое. Бэй, если вы не вернетесь, я умру. Скажи мне что-нибудь хорошее. Мой сын не знает с подлецами. Смотри, они из заброшенного замка. Я проведу тебя туда, к другим сокровищам. Лесной бог, у меня есть только одно желание. Позволь вернуться к нему. Что ты видела? Не отвлекайтесь.